вплотную. Сейчас будет печка. Печка, говорю, будет сейчас. Вот такая. Пока не видно ее. Но скоро будет видно. С одной стороны будет выходить. И с другой стороны. Потихоньку вырисовывается печка. Маленькая будет, но пойдет. Тяга есть хорошая, супер. Можно даже не ставить ничего, просто так топить. Без стекла. Нет, стекло будет.